Приветствую вас, дорогие друзья! Рад вас видеть на нашем канале. Меня зовут Лучников Константин, я менеджер компании «Домотехника», салона на Ярославском шоссе. Сегодня я познакомлю вас с уникальнейшим прибором финской компании Nunauni печь Joya 6, которая не даст замерзнуть даже в самые лютые морозы. Продукция компании Nunauni – это сочетание опыта 3 поколений мастеров печного дела и современных технологий. Печь Joya 6 – это уникальный отопительный прибор аккумулирующего типа, протопив который в интервале всего от 2 до 4 часов, вы получите обильное лучистое тепло на протяжении до 24 часов. Это достигается благодаря массе печи, которая составляет 1515 кг, и уникальной внутренней конструкции самой печи. Обратите внимание, насколько печь Nunauni уникальна в своем роде. Корпус печи Joya 6 является изюминкой данного отопительного прибора и выполнен из камня мамути, он же горшочный камень или талькомагнезит. Уникальные свойства и особенности этого камня позволяют получать приятное лучистое тепло длительное время, притом поверхность ее не будет на ощупь раскаленной. Еще одной интересной особенностью данной печи являются ручки. Они отделаны натуральным деревом, что придает ей более интересный вид. А также немаловажный момент – это безопасность. Во время открывания и закрывания двери, когда печь работает, вы не обожгетесь. Дверцы и рамки печи выполнены из высококачественного первичного чугуна. Сама дверца по всему периметру уплотнена негорючим шнуром для придания ей большей герметичности. Дверца имеет доводчик для большей безопасности и фиксируется в 2 точках, что опять же придает нам большую герметичность, тем самым повышая КПД печи. Витрокерамическое стекло у печки Joya 6 двойное, так как в топочной камере достигается высокая температура при горении. И конструктив двойного стекла сделан таким образом, чтобы обеспечить дополнительный приток воздуха, защищая стекло от перегрева. А теперь давайте более детально рассмотрим топочную камеру печи Joya 6. Полотно горения у нее занижено. Подача воздуха осуществляется не только через колосниковую решетку, но и через дополнительное отверстие как по всему периметру топочной камеры, так и по всей высоте, благодаря специально направленным каналам для подачи воздуха. Все это и есть технология «Золотой огонь», уникальная запатентованная технология компании Nunauni, которая позволяет нам достигать температур горения в топливной камере в диапазоне от 600 до 1200 градусов. А обклад внутренней топочной камеры из горшочного камня позволяет ему накопить внушительную тепловую энергию и передать ее во внешний обклад печи, тем самым обеспечивая эффективную теплоотдачу. А теперь перейдем к габаритным размерам печи. Ее высота составляет 1580 мм, ширина 912 мм, а глубина 530 мм. Еще одной особенностью, на которую стоит обратить внимание, является то, что дымовые газы, прежде чем попасть в дымоходную трубу, проделывают весьма внушительный путь, отдавая тепло по максимуму массиву печи. Тем самым, благодаря всем вышеперечисленным техническим решениям, мы получаем максимальный КПД и минимальный выброс окиси углерода и твердых пылевых частиц в дымовых газах, что способствует меньшему образованию сажи и нагара на стенках вашего дымохода. Мы рекомендуем нашим клиентам заранее подготовить соответствующий фундамент, исходя из габаритов и веса печи, а также учесть совет производителя о ее центральном расположении в доме, чтобы тепло расходилось равномерно во все стороны, наполняя все ваше жилище. Познакомиться с уникальной печью Nunauni Joya 6, а также получить грамотную консультацию и исчерпывающую информацию по необходимому фундаменту и месту будущего расположения в вашем доме вы можете в нашем салоне по адресу Москва, Ярославское шоссе, дом 130, корпус 1, а также на сайте kamin.ru и в соцсетях. Если понравился обзор, ставьте лайки. До новых встреч на нашем канале.